Друзья, смотрите, что я сегодня купил. Это вентилятор. Он нужен летом. Но я его заранее купил. Просто это папа батику моему тоже купил вентилятор. Сейчас покажу его. Вот он. Вот он, этот вентилятор. Сейчас он ломается. Просто я смеялся. Этого вентилятора еще не было. Этого не было еще. Вчера это было. Вот такая вот нитка запуталась в вентиляторе. Она запуталась. И сегодня папа убрал эту нитку. Вот она запуталась уже там. Это надо тут замоталась. Думаю, что все нормально будет. Этот вентилятор залезалка. Это вентилятор брата. Можно хоть его обоссать. Ну, пока.